Областным центры протягиваются работы по ликвидации наступства надзвичайной ситуации в системе водозабеспечения шерогу улиц микрорайона Граева. Нагадая, водопроводная вода у зоне отказности Брестского участка Барановицкой дистанции водозабеспечения и санитарно-техничных прилад белорусской чыгунки на резкий пах сероводорода. На протягу двух дней городская комиссия по надзвичайных ситуациях проводит дезинфекцию системы водозабеспечения и доследует причины надзвичайной зъявы. На улице в зоне распавсюживания надзвичайной ситуации оперативно и беспробойно доставляется пятная вода. Тем часом специалисты санитарной службы провели химичные и бактериологичные анализы воды. По результатам отбора проб воды из распределительной сети микрорайона Граевка, в частности улицы Осипенко, шоссейная, которую мы отбирали 1 сентября поздно вечером, результаты таковы, что вода соответствует по микробиологическим показателям, но не соответствует по органолептическим показателям, в частности запах, и по окисляемости, то есть это санитарно-химические Показатель. Кроме того, сегодня уже известны результаты химического анализа, которые отобраны из скважин и распределительной сети на водозаборе резкого участка бараноческой дистанции водоснабжения санитарно-технических устройств до водоканала. И здесь тоже результаты, что вода из скважин, из трех и на выпуске не соответствуют санитарным нормам и правилам. Тоже по органолептике запах и по окисляемости тоже санитарно-химический показатель. То есть практически результаты идентичны. И исходя из этого, а кроме того, проводится внеплановая проверка и выявлен ряд нарушений санитарных правил и норм. И результаты и лабораторного контроля, и государственного санитарного надзора свидетельствуют о том, что причиной этой всей ситуации послужило нарушение эксплуатации водозаборных сооружений, в частности скважин, возможно, фильтров, что и привело к возникновению ситуации ухудшения качества воды в микрорайоне Граевка. Специалисты санитарной службы нагадывают, до полного обновления работы системы водозабеспечения в потерпелом районе от уживания водопроводной воды его харам необходимо устрематься. В выпадку погоршения самоотчувания звернуться до медиков. Мы протягиваем сошить за ситуацией, об ее развитии детей в наступных выпусках.